Приковали будто к трону на дубовый табурет, и со стен глядят иконы, как на чуждый элемент. На руках тесны колодки, кровь ручьем из-под ногтей, чтоб очнулся в горло водки и название статей. Признавайся, мол, о смуте, и кто золото платил. Государь наш не осудит, даст беспошлино уйти в мир иной, что беспечален для смутьянов и воров. Расскажи нам все сначала и простимся, будь здоров. В нашем царстве, государстве жизнь светла и хороша, без печали и мытарства в теле держится душа. И бояре незлобливы, все пекутся за народ, колосятся летом нивы, с недью полон огород. Так чего ж не угодило наше тихое житье? Палачи, готовьте пилы, топоры или дубье. Недоволен тут не место, плаха мать, отец топор. Запоют другие песни, как почувствуют костер. Я бы что-то им ответил, но отрезали язык и глумились до рассвета, видно, думали, привык. А потом, обрезав нити, я ушел от них в побег. Купола обращенных храмов засыпал кровавый снег.